24 лютого, о п'ятій ранку, Росія напала на Україну. Мене звати Дар'я Коломієць. Я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно. Тепер же я почула їх наживо. 24 лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Відсьогодні у М'юзикюрс я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день, день початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава! Меня зовут Христов Денис, я 83-го года рождения, село Среднебелое Ивановского района, Амурской области, Дальний Восток, Российская Федерация. Моя мама русская, родом из Оренбурга, отец из Тамбова, ушел из семьи, правда, когда мне было три года. Уже тогда он знал, куда уходить вслед за военным кораблем. Я работал на музыкальном телеканале М1 почти 10 лет после чего занимался YouTube проектом активно. Утро 24 февраля для меня началось со слов моего брата младшего. Я как сейчас помню его бледное лицо и тихий, тихую фразу «Дэн, война». Первое время я считал своим долгом пытался по крайней мере моим подписчикам из России объяснить что мы не нацисты мы не нуждаемся в освобождении сделайте что-нибудь призывал их к тому чтобы они не молчали чтобы они выходили на улицы чтобы они хоть как-то попытались остановить агрессию своего Правительство. Первую неделю я активно э, выкладывал видео с этими призывами, монтировал видео в ТикТоке, делал все возможное, что что умел в тот момент. Вот. Но уже на вторую неделю я понял, что это все бессмысленно. И даже если у меня там в подписчиках и были люди, которые против войны, но они боялись выйти на улицу и высказать свое мнение. Боялись за свои семьи, боялись за себя, боялись оказаться в автозаках. Вот. А дальше меня немножко поплавило. Моего хорошего знакомого застрелили в РПНе. После чего я окончательно закрылся, закрыл свой инстаграм-аккаунт. Еще немного я был на грани того, чтобы на, на, на грани мог сойти с ума. Начал удалять активно всевозможные публикации, уехал в Одессу, несколько дней побыл там, пришел в себя, после чего понял, что это реальность, ее нужно принимать, нужно в ней как-то жить. Поэтому я начал, начал думать, чем я могу быть полезным. Потому что сидеть просто в четырех стенах или даже ходить, как мы вначале с Антоном ходили, с синими повязками на руках, якобы охраняя нашу квартиру, наш дом. Я понял, что это бессмысленно, потому что уже ситуация в Киеве становилась с каждым днем все легче. Я понял, что нужно ехать дальше, нужно помогать, действительно помогать в тех местах, тем местам, где это необходимо. Так как у меня автомобиля не было в тот момент, моя машина застряла на таможне, как раз из Америки я себе заказал авто, которое потом привезли в Бровары, после чего у нее отдельная история сложилась. Машина, скажем так, под куполом оказалась, прилетела ракета в соседний ангар, вот, а потом и в тот ангар, но я вовремя успел ее забрать, перевести в другое место. Но в тот момент у меня не было Колес, я начал искать у всех знакомых, спрашивать, есть ли у них наличие э, бусики, грузовые автомобили, да хоть какие, чтобы хоть как-то помочь, чтобы хоть как-то начинать активизироваться, начинать включаться в процесс. Многие люди, от которых я ждал помощи, отверну, отвернулись. И абсолютно не ожидая поддержки со стороны э, человека, с которым мы до войны работали вместе, у него свой продакшн. Э, я ему звоню получаю ответ, что есть у него бусик, но он не работает, он сломан, нужно его завести. Если ты его сделаешь, вот так мне говорит Дэн, если ты его сделаешь, на время войны бери, пользуйся. Я приехал с ребятами, мы его отремонтировали. Это был синий Ford Transit, легендарный автомобиль, который, мне кажется, достоин звания Героя войны. Он очень многое сделал. Вот, правда, очень много мне и нервов потрепал, потому что я уже там практически все поменял. Но это как бы технические моменты, никуда от этого не денешься. Первая моя серьезная поездка была в Черниговскую область Село Куликова. Это было, это было на, на начало апреля, когда еще Чернигов был оккупирован. Мы через Куликова привозили гуманитарную через болотистую местность, потом на тракторах, на джипах люди ее и завозили всю эту гуманитарную помощь в город. Перед нами колонну волонтеров расстреляли, поэтому ехать туда было крайне опасно. Тогда я увидел, скажем так, встретился лицом к лицу. К настоящим боевым действиям я увидел, что это такое, что такое настоящая война. Вот, дальше ситуация в Чернигове уже начала стабилизироваться. Пустили автомобили грузовые бусы, пустили уже там какие-то фуры небольшие. Поэтому я решил, что нужно переходить в сторону Донецкой области. Пытался найти через знакомых-знакомых выходы на Краматорск. В итоге мне удалось. Как раз первая моя поездка в Краматорск состоялась в, то в... после. В взрыва на вокзале после прилета ракеты. Тогда я познакомился с Артемом, с которым мы по сей день катаемся, по сей день ездим в горячие точки. Но в тот момент он мне помогал только информационно. Он выкладывал, когда я заранее его предупреждал, когда я приезжаю в Краматорск, он выкладывал информацию на эвакуацию и помогал мне собирать людей. То есть я ехал в Покровск, в Мирноград, завозил гуманитарную из Киева, а обратно потом пустой ехал в Краматорск, собирал людей на Днепр. Вот, такая вот, вот такой был маршрут. Потом мы с Артемом попробовали съездить на его на в село, где он родился, на его родину. Это чуть-чуть дальше за Святогорском, Студинок. Село Студинок. В село Студинок мы приехали, когда еще э, там было более или менее спокойно, но ситуация гуманитарная ситуация была патовая, потому что у людей элементарно не хватало хлеба, хлеба не хватало. То есть, понимаете, люди жили без хлеба и никогда не мог подумать, что в 21 веке мы опять вернемся к тому, что людям нужен будет хлеб. Вот, я первое время в Киеве заказывал на хлебозаводе, хлеб вез туда, потом уже в Днепре немножко обосновался, остался, у знакомых оставался, закупал хлеб на девятом хлебзаводе. Удивительное место на самом деле. Это такой, знаете, кусочек Советского Союза, полностью старый хлебзавод, но хлеб там действительно вкусный. Поскольку я его не ем, я просто получал отзывы от людей, что хлеб действительно родом из детства, скажем так. Наши поездки в студенок продолжались, порой мы даже по несколько ходок делали в неделю, привозя туда хлеб. Я не знаю, как так получилось, но я со временем привязался к этому селу, к людям привязался. В тот момент, когда мы приезжали, сельская рада была полностью закрыта, ходили слухи, что они все сбежали, уехали, разные были, разная была информация о главе сельсовета. Я не берусь судить. Э, так как я не знаю, э, что было на самом деле, но по слухам э, было ясно, что они уже покинули это село. Впервые я столкнулся с... Э, там всегда было громко, но впервые я столкнулся с такими жесткими боевыми действиями и с громкими э, прилетами и увидел вживую, что значит настоящий прилет в дом, в жилой дом, которого просто нет уже... Там, э, с, как, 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 как снаряды равняют просто дома. Это, был, это была Пасха. Мы привезли пасочки. Это была последняя поездка синего буса. И как раз в тот момент было очень много прилетов со стороны Еремовки, которая находилась буквально там в километре. Это уже была оккупированная территория с самого начала на другом берегу Северодонца. Тогда мы уже начали активно эвакуировать оттуда людей, потому что люди на самом деле из Краматорска, из Славянска, из Светогорска осознанно ехали в Студенок, предполагая, что туда оккупант не дойдет, что боевые действия будут вестись в другом направлении. Но они глубоко ошибались, так как Студенок находился прямо на рубеже этих боевых, боевых действий. из серой зоны он плавно перешел в красную в один момент мне написал знакомый давний знакомый говорит я видел тебя в сторис вы ездите в ту сторону у меня есть там знакомая бабушка которую нужно вывести снять с ней, связь с ней потеряна уже две недели не можем созвониться она никого не слушает всех избегает если у тебя получится пожалуйста попроси ее выехать я как раз планировал поездку в ту сторону с артемом ее дочь анастасия викторовна записала голосовое сначала было первое голосовое информационное о том что все хорошо что не могут созвониться хотят узнать как дела потом уже когда я сказал, что точно туда еду и могу бабушку забрать, мне в течение там нескольких часов дочь записала то самое голосовое, которое стало сейчас, я не знаю, символом, наверное, свободы эвакуации. Как бы это сейчас громко не звучало, но видеоролик облетел сейчас все все полностью, повсюду был, даже говорили, что Ходорковский его выложил, но не суть. Изначально этот ролик я монтировал для того, чтобы люди увидели, чтобы люди поняли, что Святогорске еще есть жизнь, что там все нормально, что Святогорск еще находится под силами ВСУ как бы там ни писала пропаганда, что уже эти места, эти места уже освободил российский оккупант. Мы заехали, приехали за этой бабушкой, забрали ее. Это была очень сложная поездка, это было очень сложно в том плане, что нужно было объяснять людям, нужно было еще... Эм... Скажем так, самое сложное в эвакуации в таких местах, в такие места, это достучаться до людей, уверить их в том, что дорога будет безопасная, что мы вас довезем, все будет хорошо, вам нечего бояться, вас здесь встретят, вас здесь накормят. Это основные страхи, которые присутствуют у людей, особенно пожилых людей. После этой эвакуации было много еще удачных поездок в ту сторону. Ну, до какого-то момента, 25 мая, это была моя последняя поездка, мы забрали оттуда часть людей, баб, двух бабушек не смогли забрать, потому что, несмотря на то, что у одной из них уже не было полностью дома, он сгорел дотла, она все равно не уехала. Есть даже видео, где она очень эмоционально рассказывает о том, что она готова умереть там что ну, уже все потеряно для нее. В общем, очень страшные вещи там происходят. Очень страшные. Очень, очень страшно осознавать, что люди оказываются в безысходном положении абсолютно. Часто задают вопрос, Денис, боишься ли ты ездить туда? Конечно, боюсь. Я человек. Я нормальный человек. У меня есть свои страхи и свои фобии. Но мне кажется, что страшнее всего жить в Страшней всего жить в непонятных республиках, где ты твоя жизнь, где ты как личность ничего не стоишь, где ты не имеешь права голоса, где ты боишься, переживаешь, чтобы за тобой вечером не приехали и не забрали в автозак. Вот чего нужно бояться больше всего, а не смерти во время эвакуации. Была ситуация, когда мы в очередной раз привезли из Студенка людей. Мы их пересаживали в другой бус, в грузовой, правда, бус. Потому как нам нужно было возвращаться еще эвакуировать людей. Это было самое горячее время, когда в Студенке уже танк российского оккупанта. Это правда, это реальная правда. Это люди, очевидцы рассказывали. В, практически в упор с Еремовки расстрелял целую улицу. Взорвал прямыми попаданиями очень много домов и... И были были жертвы вот после этого люди активно начали выезжать мы приезжаем в Краматорск к, к мэрии скажем так приезжаем туда общаемся с человеком непосредственно из мэрии Краматорска он слушает нас говорит да я вам стулья дам но пацаны скажите а зачем оно вам надо если или я немного замешкался то Тёма не не раздумывая ответил а кто если не мы а действительно кто если не мы будет это делать Потому что дедушек-бабушек сложнее всего вывозить, так как у них самая главная фобия, у них самая главная, самый главный страх, где они будут жить. И ведь они всю свою жизнь потратили на строительство этого дома несчастного и хотели вот-вот на старость лет, на старости лет пожить по-человечески. Поэтому они остаются в горячих точках. В данный момент я приобрел еще один бус. Я активно сейчас занимаюсь доставкой гуманитарной помощи в три направления. Работаем по трем направлениям, такие как Николаевская, Прибукская, это серая зона, ближе к Херсонской области, Запорожская область, Гуляйполе. Это практически линия фронта Гуляй-Поле. Вообще под обстрелами находится, потому что рядом Орехов, который в оккупации. Там очень жесткая ситуация, очень напряженная. Ну и Донецкая область, она сейчас, она всегда была напряженной. Краматорск, Лисичанск. Планируем поездки на северо Донецк. Надеюсь, когда выйдет этот подкаст, мы уже будем где-нибудь в Донецке. Слава Украине!